Все, привет. И вот Глеб. Что ты там стоишь? Я занимаюсь интерьером. Ну да, тут не поспоришь. Вот камин. Она влезала у меня в ролик, и поэтому я заставил ее, чтобы я снялся у нее. И потом максимально бежать, потому что мне это бесстыдно в ролик влезла. Вот такой камин. Все, заканчиваем съемку, прекращаем. Привысай. Вот такой камин. Вот такой камин. Я оставлю ролик, чтобы не ролик. Уйди. Зачем я подарила даже? Вот. Вот. Кстати, здесь покажи, сейчас я свет включу. Максимально. Это ты как-то там. Смотрите, ребят. Еще тут написано. Поставьте на паузу и почитайте. Здесь 10 цветов подсветки и кристалл, 6 цветов пламени. Ну, поставьте и прочитайте. Это мы не рекламируем, да, Настя? Ага. Они нам деньги за рекламу не платили. А мы им деньги за камин заплатили. Это шифр пил. Подтверди, что ты шифр спел. Это тоже шифр. Вы поверите. Это кто тоже шифр делает. Поэтому вы заклеили. То, что я Глеб заклеил. Да. Там был еще старый скотч, который он порвал, да? Угу. Я могу. Все, пока. Подписывайтесь на канал. И пошли. Все пока-пока. Я делаю.